Здравствуйте! В этот январский вечер вновь вместе с вами Юрий Комаров. Обычно со своими гостями я назначал встречу у фонтана на площади Пушкина. Но вот когда температура воздуха падает за минус 20, когда замерзают все фонтаны, даже наш, увы, телевизионный, и вообще нам хочется немножко тепла, немножко уюта, мы вот плавно перебрались сюда, к этому камину, в гостеприимный гостиный двор Лидии. Словом, мы открываем зимнюю серию передач «У камина». И вот сегодня у нас первый гость. Это заслуженный работник культуры России, неоднократный лауреат премии «Триумф», художественный руководитель академической хоровой капеллы мальчиков Александр Жуковский. Александр Михайлович, прошу занять мое место у камина. Прошу вас. И у меня сразу такой вопрос. А вот часто ли вам приходится сидеть у камина? Ой, очень редко. Но это прекрасно. Сегодня так тепло здесь, так уютно в этом прекрасном доме, который вы организовали, такую встречу. Я пришел не один, я пришел со своими ребятами, своими солистами, своими юношами, педагогами. Каждый год оставляет заметный след в жизни того или иного коллектива. Вы согласны со мной? Конечно. Об этом мы поговорим чуть позже. Но вот ответьте мне, пожалуйста, на такой вопрос. Что, к сожалению, бытует такое мнение, что хоровое пение, тем более для молодежи, это отживший жанр. Но вот ваша капелла живет, мало того, что живет, она еще развивается. Вот, пожалуйста, вот такие два мнения. Развивается и здравствует. Это совершенно неправильное суждение, что коллективы, певческие коллективы увядают. Это абсолютно неправильно. Дело в том, что и наш коллектив, и многие коллективы певческие, хоровые, востребованы на концертных площадках, востребованы в кирхах, в православных церквах, на больших площадках, и мы это не ощущаем. Интересно, как воспринимает зритель, вот обычный рядовой зритель, не в церкви, а вот в обычном зале выступления вашей капеллы? Ну, тот, кто бывает на концерте, знает, что это мы приносим радость, прежде всего, людям. Это связано с тем, что у нас очень интересны всегда программы. Во-первых, это русская духовная музыка, это русская классика, это народная песня, это популярная европейская музыка западноевропейских композиторов. Все очень красиво, все очень красочно, и всегда нас принимают прекрасно. Ну, возможно, кто-то очень хорошо знает ваш коллектив, для кого-то это может быть знакомство, тем более приятное знакомство. А давайте немножко вспомним историю вашего коллектива. С чего это все начиналось и когда? Ой, это начиналось очень давно, уже 19 лет назад, когда мы начинали, можно сказать, с нуля. На базе многих школ города мы создавали коллектив, который потом приобрел название «Хоровая капелла мальчиков и юношей». Вот. Это очень длинный и интересный путь. Но у меня вот всегда в памяти не сложность, а больше радость, то, что мы получаем от работы с детьми. Это, наверное, самое главное. Самое главное, да. Мы горды тем, что наши дети воспитанные, наши дети музыкально подготовленные. Это не обязательно будущие музыканты, это люди, которые знают русскую культуру. И вообще мы занимаемся возрождением не на словах, а на деле. Занимаемся возрождением русской духовного, такого русского духовного содержания молодого поколения. Ну, наверное, эти слова нужно подтвердить конкретным музыкальным номером. У нас есть возможность показать фрагменты из вашего отчетного концерта.
Ну вот пока мы слушали песню, Александр Михайлович, вы обзавелись своими верными друзьями, верными помощниками, ребята из вашей капеллы. Ну, теперь, я думаю, они вас хотя бы морально поддержат, да? Безусловно. Пение это Божий дар, и поэтому он не каждому дается. Но развивать ребенка можно каждого. И поэтому у нас в течение учебного процесса, в течение многих лет, мы ребят вот так, занимаясь с ними, развивая их, отбираем тружеников, работоспособных и талантливых, конечно. Это коллектив талантливых детей, безусловно. Тот год был у нас, мы отметили свое 18-летие. Мы участвовали в первом туре и стали лауреатами конкурса «Поющее детство». Участвовали в 2 турах, и теперь мы знаем, что в этом году, 2003, в октябре месяце, мы будем участниками заключительного концерта в городе Москве. То есть мы стали лауреатом первой степени и получили путевку в Москву. Дальше, в этом году отличились наши мальчики-вокалисты. Вот со мной Илюша Милованов, Женечка Панкрушин, которые в этом году участвовали в нескольких всероссийских конкурсах и получили звание лауреатов. Это наша победа, это победа наших педагогов, вокалистов, концертмейстеров, хормейстеров, то, что наши ребята очень хорошо себя показали. Но самым знаменательным событием этого года это было то, что итало-русский фонд святителя Николая Чудотворца пригласил наш коллектив в город Бари, в Италию, где мы пели в базилике, то есть в храме, где покоятся мощи святителя Николая Чудотворца. Италия – это страна с большими певческими традициями, Безусловно, с хоровым да. пением. И как вот, с каким чувством вы туда Мы отправились? ехали с чувством необыкновенного волнения. Мы знали, что мы едем в город, где и певческие традиции, и сама страна. Мы знаем, что мы должны были выступать, у нас несколько концертов в оперном театре, в нескольких базиликах, и мы, конечно, очень волновались и очень серьезно готовились. И вот такой вот, я считаю, что это просто какой-то, я не знаю, божественный знак нашему коллективу, то, что мы были удостоены вот такой вот серьезной поездки. Эту поездку нам организовал Михаил Иванович Чепель, исполнительный директор фонда, который нас пригласил. К великому счастью, они оплатили нам, то есть родители наших мальчиков не понесли никаких затрат, а побывав в такой чудесной стране и участвуя в богослужениях и пениях в храме, где покоится мощи святителя Николая Чудотворца, это было просто что-то необыкновенное. Вы Это пели как там бы... на русском языке, да? И Мы как пели на церковно-славянском, мы пели на итальянском, мы пели на латыни, мы пели на немецком. У нас большая программа. Как принимали вас зрители в Италии? А вот если сказать, я думаю, что ребята могли бы об этом сказать. Но не добавят, я думаю. Они добавят, да, но я могу сказать, вот просто без всякого хвастовства или какой-то помпезности, я бы сказал, что наши концерты прошли просто с триумфом. Вот другого слова я не найду, потому что полные залы, восторженный зритель, принимают, аплодируют стоя нашим детям и нашей музыке русской. Понимаете, это настолько здорово. Илюша Милованов, возьми, пожалуйста, микрофон и скажи свои впечатления об Италии. Может быть, ты хочешь рассказать нам, какой у тебя был знаменательный 2002 год. Скажи, пожалуйста. Мне очень понравилась эта поездка, потому что первый раз в жизни поехал в такую вот шикарную страну, в Италию. Об этом мечтают многие ивановцы. Увидел такую культуру замечательную. Мне там очень все понравилось, особенно люди. Прекрасно. А вот то, что в 2002 году ты был участником «Жар птицы», расскажи, какое ты звание получил там? Я получил звание лауреата первой степени конкурса «Жар птица».
Италия тоже хорошая страна, мне даже понравилось. Понравилось, да? А что ты ведь там на концертах солировал? А что ты солировал на этих концертах? Скажи мне, пожалуйста. Ты же пел произведение Шуберта? Аву Марию пел. Аве Мария запевал. Еще итальянскую народную песню ты запевал, да? Санта-Лючия. Санта-Лючия. Ну, посмелее немножечко. Благодаря хоровой капелле я побывал в Германии неоднократно, Голландии, Швейцарии. И вот в минувшем году, как вы уже говорили, это была Италия. Вообще за эти 10 лет так все изменилось на корню. Ваши слова, действительно, то, что ребята, старайтесь, трудитесь, вам все воздастся, это действительно осуществляется. С каждым годом это все заметнее и заметнее. Последняя поездка наша в Италию была просто волшебной. Всем очень все запомнилось. Особенно так называемый перелет в пятницу 13-го. Вот уже почти взрослые. Почему вы не уходите из хоровой капеллы? Что вас держит? Ну вот если говорить конкретно обо мне, то у меня был достаточно такой тяжелый путь в хоровой капелле мальчиков. Столько у меня было моментов, даже бывало такое, что я говорил себе: все, не хочу больше там заниматься музыкой, хочу там заниматься конкретно спортом. Совмещаешь что-то, туда ходишь, там спорт и музыка. Сколько раз себе это говорил, а сейчас после окончания музыкальной школы, 7 лет мы учимся, музыкальное образование получаем. Я вот конкретно фортепиано. После этого, настолько привык, все друзья, у нас все родное, приходишь со всеми, делишься. Александр Михайлович помогает во всем, независимо, дела это связаны с хором или домашними какими-то личными проблемами. Не знаю, как-то уже привыкли. Чему тебя научили вот эти годы, которые ты провел здесь, вместе с Александром Михайловичем, вместе со своими друзьями здесь в капелле? Педагогами, естественно. Я думаю, я стал добрее, если вот кратко сказать. Я могу сказать, что любые гастроли – это самое счастливое время для всего коллектива. Мы становимся дружными, мы объединяемся в прекрасном творческом порыве, и венец работы для капеллы, для любого творческого коллектива, для любой творческой единицы, конечно, гастроли. Я была счастлива увидеть нашего одухотворенного маэстро, одухотворенного как никогда. Я была счастлива петь вместе со своими коллегами Александром Минжинским и Натальей Копыловой. Мы разделяли счастье творчества с нашим концертмейстером Еленой Лапшовой, с нашими хормейстерами Изабеллой Ивановой и Ириной Романенко. Особенное счастье было слышать наших детей-солистов, особенное счастье было слышать любимый коллектив и в ответ получать изумительное итальянское браво. Мы можем вам засвидетельствовать, что итальянцы кричат «браво» лучше всех на земле. Браво, брависсимо. Си, эверо. Конечно, я была счастлива немного усовершенствовать свою итальянскую речь. И теплое общение итальянцев, которые отдавали нам свою любовь и на концертах, и в быту, будет греть наши сердца всегда. А если можно сказать по-итальянски, спасибо вам, капелла, за все, или как? Grazie mio coro per tutto. Но я напомню, что место для съемки этой программы нам предоставил гостиный двор «Лидия», где можно прекрасно отдохнуть и зимой, и летом. Это программа «У камина». И вместе со мной ее гость, художественный руководитель хоровой капеллы мальчиков Александр Жуковский и ребята из этого коллектива. Александр Михайлович, вы не назвали, наверное, даже половину концертов, которые были здесь, на Ивановской земле. Вот я знаю, что у вас было очень интересное выступление при освящении храма в селе Михайловском. Ой, это великое событие просто, да. Вот я вам покажу фотографии, интересные фрагменты нашего выступления. Нам тоже просто повезло то, что мы участвовали
как бы в открытии новых росписей, которые сделал выдающийся художник России, лауреат государственной премии, это Евгений Корнеев, который заново расписал храм, заново зазвучали краски художника, и мы озвучивали языком нот, языком музыки, озвучили вот это открытие как раз вот этих росписей. Это как раз был Михайлов день. Вот. Это было очень интересно. Это запоминающиеся были такие события в жизни нашего коллектива. Спасибо, что вы напомнили об этом. Ну что ж, догорает огонь в камине, подходит к концу и наша передача. Мы благодарим за участие в ней Александра Михайловича Жуковского. Желаем вам, вашему коллективу, новых успехов в новом году. Ну а вас, дорогие телезрители, приглашаем на следующие выпуски передачи «У камина».